Сейчас пойдем, стоит 2 евро. Вот в эту церковь, на самый верх. Вот сейчас я вам покажу. Вот видите? И вон там, на самом верху, поснимаем вид. И сама церковь, видите, выглядит туда вот так. Все, погнали. Вот смотрите, в Цердорфе церковь. Ман, красиво все. Там сверху орган. Вот так. Такой крутяк здесь. Сейчас пойдем наверх. На самую вышку. Вот смотрите, друзья, вот на такой штуке колокол висит. Вот здесь показано. Видите? Вот так. Вот на такой штуке. Я думаю, это интересно. Смотрите, какие балки старые. Представляете, эти балки, бог знает какого года. Паутина все везде. Пойдем дальше. Смотрите, друзья, колокола. Да, один маленький. Вот еще один маленький колокол. А теперь вот здоровенный колокол, который здесь бубнят, скажем так. И смотрите надписи какие. Где вылито было или что здесь написано, Дивель. Дивельт. И где Истин. Надписи на колоколах. Макарек, друзья, смотрите, где я уже нахожусь. Это просто что-то. Смотрите. Колокол. Видите, колокола здесь. Вот здесь они и бубнят. Видели? Колокола. Троса вот такие. Это что-то. Конечно. Посмотрите устройство, как они вообще устроены, колокола, как они поворачиваются и стучат. Вот смотрите. Вот такой, как я показывал, держатель. И он на тросах, там мотор его поворачивает. Вот маленький. Вот. А вот большой. Видите? 4000 лет уже. Вон еще маленький, смотрите. И везде моторы их дергают. Видите? Вот цепь.
Смотрите. Цепь. Здесь ветер конкретный. И потом вот такой обруч. И он потом стучит по колоколам. Я думаю, таких видео мало. И вот я вам показываю, как вообще. Это раньше люди стучали, да, веревками по колоколам. Сейчас все автоматизировано. Вот это здесь на самом верху. Ну, еще не на самом, но сейчас пойдем наверх. Посмотрим, что там есть. Друзья, вот по таким катакомбам я поднялся. И вот здесь показано, что здесь вот этими моторами они, видите, колокол сам, который стучит. Видите? Бум-бум. Бум-бум. Конкретно тяжелый. Да, в руки не выдержишь такой. Килограмм, наверное, 30, а может больше весит. 18. Вот она надпись, что вот этот рычаг 18 килограмм. Вот этот меньше. Не знаю, сколько здесь не написано. И вот сам антрип, да, вот этот, ну, как устроено. Вот в 12 часов стучит. 12 часов стучит, ну, так стоит. Ну, что здесь показано? Мотор. Вот электрический мотор, который стучит, здесь написано. Вот это все моторы стоят. Здесь, здесь, здесь. Тут, наверное, тоже, я думаю, под ящиком. И здесь 100 пудов тоже. Все, пойдем вот наверх, вот по таким. Смотрите, здесь только один человек. Чересчур толстый даже не пролезет. Смотрите, вот этот показатель, да, вот этот сам. И вот он здесь настоящий. Вот смотрите. На церкви сверху, которая самая пика, да? Вот пика. Одна и вторая вот такие ставятся. Видите? Вот старые картины Цердорф. Вот эта церковь здесь. И вот эта пика здесь. Вот эта картина 1794 года. Видите, туда старая лестница. Вот она, эта церковь, да, вот она, которую я вам снимаю сейчас в Цердорфе. Вот этой картине 1709 год. И вот смотрите, где я сейчас нахожусь. Вот тут я сейчас 31 метр. Погнали дальше. Друзья, вообще закрывается. Смотрите. Вот так. Раз. Еще по старинку. Вот так. Видите, какой угловатый. Чик. И прям столб. И здесь все вырезано под столб. Короче, вся вот эта ниша полностью закрывается здесь. Нифига ты не пройдешь здесь. И не поднимешься наверх. Вот так. Нормально. Видите как. Тут снизу пространство, там сверху все уже. Видите? Я вот сейчас здесь нахожусь на 7-метровой высоте. Вот весь план. Каждый этаж. Я не знаю, сколько, 5 этажей, или сколько, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Здесь 7 или 8. Я вот сюда наверх поднялся. Снимал. Показано, что
камни как обрабатывались. Это вот камнями вот так обрабатывались раньше. Показано. Видите? Вот так работали, камни обрабатывались, чтобы церковь такую соорудить. И вот такой кран был. Камни поднимать, написано, камни поднимать. Так они поднимали камни. Такой кран был. Вот так, друзья, история. Видите как? Пойдемте. Друзья, вот здесь только худенькие пролезут, поверьте мне. Вот здесь. Видите? Видите? Это вообще. И сейчас мы сюда пойдем. Вот сюда, между балок, вот такой маленький проходик. Можно сказать, пролезик. Видите, где я совсем нахожусь? Среди вот таких балочек. Пойдем наверх. Здесь попросторнее сейчас. Вот так. И вот смотрите, друзья. Я, можно сказать, почти на самом верху. Эверест. Вот 33 метра 40. 33 метра. Друзья. Я почти осилил. Ой-ой. Ой-ой-ой. Друзья. Посмотрите, где я нахожусь. Это что-то. И вот все картины здесь. Какой вид. И что есть. Видите? Ветер здесь конкретный. Вообще, как на Эвересте. И погнали смотреть виды. Ich zeig's dir gleich, wenn ich mich orientiert habe. Ja, ich zeig's dir. Там вон Нюрнберг, где башня. Откуда я приехал сегодня? Da hinten ist unser Haus. Ich sehe das Hand. Wow, schön. Leute, Fenster, das ist unsere Straße, ne? Ja. Dahinter ist die Kohlmetzhalle und da hinten ist dann unser Haus. Das siehst Ich du sehe es, glaube ich. Смотрите, какие виды. das ist doch nächste. 33 метра высота. Wir gehen mal rüber hier auf die Seite spazieren. Так, не Эверест, но все равно высоко, друзья. Я как бы не боюсь высоты, но стою я прям на самом краю, если честно. Nee, da drüben, wo die Fahnen sind. Siehst du? Da rüber schauen. Ganz Вай-вай-вай, видите, где я стою? И сразу обрыв. da sind die Там люди. von den Bäumen. Вот оттуда я снимал вам. Вот это вот церковь здесь. А вон там фестиваль, люди отдыхают. Warte mal, wo ist denn der Perkerkirche? Ah, davon ist die Stadt. Da ist gut. Все, пойдем на спускание. Поедем дальше. Так что, друзья, если кому было интересно, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, пишите комментарии. Будет всего интересного. Я в отпуске.